Огонь в камине и с ромашкой чай, а за окном бушует непогода. Зима прошепчет: ты не замерзай, иди вперед в любое время года. Живи, люби, пиши свои стихи и обнимай того, кто всех дороже. Пусть ветер завывает от тоски, а ты стели из незабудок ложе. Зиме спасибо я хочу сказать за добрые советы и за вьюгу, и, отхлебнув слегка горячий чай, сожму любимого мужчины руку.